Так, клипак, да? Не кашляй! Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрыв. Сука, я до сих пор сижу и думаю, насколько же слабый припев, это просто пиздец. Ну, сука, я вот второй раз слушаю и понимаю, ну ёбаный в рот, ну припев супер слабый. Даже как рофл супер слабый. Куплеты, вот я реально, я жду просто куплеты. Куплеты намного круче звучат. Чтобы тебе взрывало башню. Я выхожу из тумана. Да нет, не пьяный. 10-й Акуэла под кольца, на кольца дрепятый. Они, кстати, подрезали, по-моему, начало, если мне память не изменяет. Там вначале вот девушка вот пела. Мне очень понравился ее парт вот здесь. Ее просто вырезали. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа. Да, и Мелшу рано поставили. Типа, чтобы динамику вытащить? Слизь, пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Блять, у нее другой парт был пиздатый, сука. У нее другой парт был пиздатый, сейчас я даже найду его. Не кашляй. Его вырезали, блять, вы реально рофлите? Или что? Ну да, они подрезали очень сильно. А где музыка? В другой руке вейп. Лютый зомбой. Ему нахер айкос и гло. Воняют бомжами. Кури, не кашляй. Нет. Ну что за... Или куришь за Во. Чтобы взрывал башню, чтобы... Нет. покупаю шишки или папиросы. Во. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу-пу. Без дрипки и меха тебе делать нехер. Факт. Охуенный просто парт, ну блять, почему ей вырезали его? Он просто охуенный. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ну хз прям. Клип динамичный, песню подрезали, шо пиздец. Зато она звучит не так скучно, как до этого. Ну, окей.